Собака не пришел. Тулан не вернулся. Не знаю, где он. Буду на лодке подниматься, может на звук мотора придет. Если нет, так все. Здесь много брусники, между прочим. Там крупные были. Никто не собирал. Сюда люди не ходят. Просто сюда не доедешь никак. Дороги нет. Сейчас покушаю, отдохну и дальше пойдем. Иду вот по такому сосновому лесу. Ну где-то минут 30-35 еще так буду идти. Потом начнется ельник. Более-менее, где могу я встретить рябчиков. А глухарей нету. Сегодня не глухариный день, я смотрю. Вот. В принципе, место такое идеальное, просто идеальное. Не знаю, где они, в каком углу их искать. Ладно, сегодня этим маршрутом пока пойду. Смотрите, погода. Да? Такие хлопья снега, такие огромные. На землю падают там. Очень большие. Но это, конечно же, будет таять, падать, таять. До середины ноября еще погода так будет неустойчивая. Иду по ельнику. Вот такая чаща. Ну, в общем, пока нечего снимать. Примерно через час, наверное, буду на месте, где последний раз я видел тулана. Сейчас мне надо пробираться сквозь этой чащи. И погода, я вам скажу, знаете, немножко снегопад сгущается, и даже, ну пока сухо, пока сухой снег, но я думаю, рано или поздно начнет это все таять. Так что мне надо этот ельник быстрее проскочить, и там снова будем на сосновом лесу. А там уже все равно без разницы. На манок рябчик вообще не отзывается, и взлетов никаких пока не было. Никаких. Просто я хожу по тем хорошим таким местам. Ребят, смотрите, какая тайга. Немножко сосны, ельник. Не может быть, чтобы тут не было птицы. Черника есть, брусника есть. Все есть. Кормовая база в этом году очень хорошая тут. А где птица она? Надо в другую сторону сходить, там посмотреть. В следующий раз. Пока так, ребят. Немножко включился, рассказал и дальше в путь. Вот смотрите. Вот просека, куда я буду идти сейчас. В ту сторону. На юг. И я именно на этом месте остановился, чтобы показать, где я последний раз видел тулана. Вот тут. Мы как вышли, там уже яголь начинается. Даже не помню, в какую сторону он побежал, но факт, что мы с туланом еще до сюда вместе шли. И все, больше я его не видел. Я не знаю, где он. Я, ребят, надежды еще не теряю. Бывали такие года, когда он просто ждал меня на лодке. Да,
только на лодке, на избу. Он один раз в избе он еще встречал меня. Будем надеяться, что или он в лодке ждет меня, или он ушел прямо как-то по следу, по чьему-то следу ушел и напрямик пошел к избе. Возможно, такие вот. Ну, я так думаю. Попил чай из термоса. Без хлеба, без ничего. Кушать вообще не хочется. И знаете, вот утренняя каша, как ни крути, ребят, очень даже силы дает. Когда вот, скажем, я выхожу в тайгу без завтрака такого, как каша, например, или еще. Когда вчера, если, к примеру, я тоже сыр с хлебом попил, чай, и уже, когда я возвращался в сторону избу, когда уже близко была изба, мне так захотелось покушать, честно. Ну вот, видишь, все равно калории сжигаются, когда ходишь. Как хорошо сейчас идти. Местами вообще сухо. Следы местами тоже есть какие-то интересные. Ну так, опасности, скажем, что-то, чтобы вот много следов медведей я не видел еще. Свежих именно, вот помет, когда свежий попадается. Ну, я сегодня вот попадалось тоже, как бы вот старые, изгнившие, еще бревно там разворошено. Я не стал уже снимать это. Это все было уже, наверное, где-то летом он этим занимался. Что-то искал каких-то жуков этих, короедов. А свежих нету. Ну и сейчас уже поздняя осень. Они где-то, наверное, где будут берлогу ложиться, в тех местах обитают. Снег растаял, смотрите. Все капает. Слышно? Все капает. Тулан в лодке. В лодке Тулан сидит. Блин. Вот это да. Просто сидит в лодке, ребят. Он вернулся в лодку. Вот это да. Он не слышит. Почему так? Что с ним произошло? Он сидит в лодке. Тула! Лок! Даже не двигается. Загадка, ребят. Хорошо, что он ждет. Пусть так будет. Пускай я оставил. Значит, для этого была причина. Тулан. Тулан, он. Подъем. И долго ждешь? А? Просто сидит. Просто сидит, ждет. Бу. А у меня мысли такие, блин, нехорошие были, что волки съели. Еще что-то. Ну, я только насчет подозрения было на волков. Вон лодки. Ну и хорошо. Как бы там ни было, я его не виню, ребят. Честно говорю.
Да. Но оставил хозяина. Ладно, сейчас поедем обратно на избу. Вот так погуляли сегодня без собаки. Да. Смотрите, какая погода у нас. Ну, сейчас поедем. Самое главное, цел, жив-здоров. Ничего страшного. Так, ребят, все, наконец-то мы на избе. Погода, скажу вам, не шепчет. Вообще дрянь погода. И немножко дымит еще печка. Вон бездельник наш. Сейчас надо накормить. Сегодня ему прогул. Прогул. Даже полдня не буду ставить. Так, все. Холодно. С лодки принес, там доска одна была. Не знаю, куда-нибудь сюда надо прибить. Я уже немножко закрыл рубероидом концы бревна. Потому что отсыревает и вода идет по бревнам. Здесь торчит бревна, надо доски и как бы удлинить вот этот навес. Фух. Ну, примерно так, ребят. В избушке тепло. Угольки небольшие остались еще. Сейчас загорится быстро, моментально. Ничего не надо. Такой бересты. Поддувало открою еще. Пол надо подмести еще. Вот. Буквально через 3 минуты все заработает. Ну вот, очередной поход закончился. Печка уже разгорелась. Дрова сухие, хорошие. Ну-ка. Картошку занес, потому что на улице уже сами видели, как может и резко ударить морозы, первые морозы, и картошка замерзла. Перечитываю прошлогоднюю запись. Короче, я в прошлом году сюда приехал 2 октября. 2 октября.
Потом до 10 я здесь жил. Это получается 8 дней. Ой. 8 дней. Потом съездил домой на 3 дня. 13 опять сюда поднялся. И до 20-го. 20 уже все. Окончание охоты. Получается 7 дней. 7 и 8. 15 дней охоты в прошлом году было. Вот. В этом году, получается, я 8 числа приехал. Так, жду, когда закипит чай. Не знаю, суп не хочется греть. Может, бич-пакет разбавлю. Что-то хочется вот такое. Там салат еще есть, да есть надо. Собаку накормил. Кашу ему новую буду варить. Это получается кастрюля, ему хватило сегодня 4-й день или сколько уже. Ну, он мало ест вообще, очень мало. Так. Время еще есть, что-нибудь буду делать на улице до темна. Надо вторую лодку посмотреть, живой она или нет там. Может, снегом придавило, может, сгнила уже. Схожу к этой лодке. Посмотреть надо. Ух, это... Ой, в тепле, на сон потянуло. На улице прохладно. Надеюсь, заморозки еще не будет. В общем, у меня желание еще есть. Там мне 15 и 2 недели еще с удовольствием пожил бы здесь. Посмотрим. А, вон он. Да, потерял. Что-то волны там идут. Вообще высохло озеро. Озеро высохло. Так, надо спустить как-то. Как я сюда поднял, не понимаю. Не помню даже. Или здесь. Вообще высохло. Все высохло. Первая лодка, которую я делал, строил, уже укоротил пару лет назад. Видели, как лопнула лодка? Не, я на нем на озеро не выйду. Утонешь нафиг. Легко. Да, все, хана этой лодки. Просто лопнул и нижний этот. Нижний борт, там нижняя доска. Придавила снегом, видно, вот как косо стоит. Снова прохожу мимо старого дома, избы, где первоначально тут я охотился.
каждым годом все меньше и меньше его становится. Ну, а на будущем году эта стена туда провалится, ну, наклонилась уже. Этот угол вообще сгнил. Здесь печка была. Там нары. Так, подожди. Там был столик, окно, большое одно окно. Ну, здесь вход был. Предбанник тут. Ну, время берет свое. В общем, быстро все гниет. Ну, 20 лет прошло, как я новую избу построил. Ну, на 20 лет примерно. Вот и все. Солнце скоро сядет. Ну, что сказать про сегодняшний день. День как день, пока не очень так везет. Удалось добыть одного рябчика. Сейчас я нагрею суп, подогрею, буду ужинать и отдыхать. Что еще остается? А снимать больше просто ничего не стану. Насчет собаки Тулана, он облизывается. Тула. Ну что сказать, сегодня ему прогул. Почему-то он меня оставил, пока не знаю почему, по какой причине. Я так думаю, он по какому-то следу он пошел и видно в сторону лодки и уже там, ну он, короче, ждал меня в лодке. Я, если честно, очень сильно нервничал и мысли такие в голову ушли, хрен пойми что. И волки его съели, и уже похоронил его, и что только не думал. Ну, все хорошо закончилось. Он жив-здоров. С ним все хорошо. Вот. А подозрение у меня все-таки было на волков. Грешил на волков, потому что сегодня какие-то странные лай. С утра был вон в той стороне. Какие-то вот лай. Ну, напишите в комментариях, кто мог лаять. Но это 100% не собака, потому что здесь поблизости охотников нету. И может ли лаять, во-первых, волк, или же может ли лаять лиса? Вот мне в комментариях напишите, потому что я на лис и на волков, ну, я не охотился еще, ни разу их не добывал. Много чего я добывал, но их нет. Что за звери такие? Много раз видел этих лис. И когда ставил капканы на зайцев, чуть ли не попадали они. Просто они по зайчьим следам всегда ходят по тропам. Не удавалось еще добывать. А волков в жизни ни разу живых еще не видел. Не знаю, что и думать. Ну, так получился такой день. Если так подумать, прикинуть, не так все пока идеально хорошо получается. Дичь. Не скажу, что много, но рябчики есть. Тихо себя ведут, на манок не подлетают. Посмотрим, что дальше будет. Вам только остается смотреть, а мне снимать. Давайте до завтра. Посмотрим, что завтра будет. На сегодня все, пока. Тулан вон там ест потроха у рябчика. Я чистил рябчика тоже сегодня. Он накормлен, у него каша всегда, миска всегда полна у него кашей. Так что все хорошо. А я ужинаю и сегодня уж больше делать ничего не стану. Пока.